अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون इंशाअल्लाह ताला 2 दिन बाद Хазур говорит, что, иншаллах, через 2 дня, 26 декабря, если Аллаху будет угодно, начнется ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины в Кадиане. Пусть же Всевышний Аллах сделает ее благословенной и успешной во всех отношениях. До того, как полуостров Индопакистан разделился на Индию и Пакистан, на Джальсу Салана, то есть на ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины в Кадьяне, собиралось много людей, и это продолжалось до 1947 года. После этого какой-то период времени на Джальсе стало собираться меньше людей, чем до 1947 года. Но по милости Всевышнего Аллаха в последние 2 десятилетия количество людей, собирающихся на Джальсу Салана в Кадьяне, стало возрастать. В 1991 году 4-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Тахир Ахмад совершил визит в Индию и принял участие в Джальсе в Кадиане. После этого в последующие годы люди стали приезжать на Джальсу в Кадиане в большом количестве. В 2005 году состоялся мой собственный визит, говорит Хазур, 5-й халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Мой визит в Кадиан, и в том году на Джальсу в Кадиане собралось много людей. После этого в последующие годы количество участников Джальсы Салана тоже было большим, хотя и не достигало того количества людей, которое было в 2005 году. Последние несколько дней, говорит Хазур, я получаю отчеты о ходе подготовки к Джальсе Салане в Кадиане. И эти отчеты напомнили мне ту Джальсу, которая проходила в Рабве. Все эти дни Джальсы Салана в Рабе 27 лет назад были днями большого подъема вдохновения для всех участников Джальсы. Повсюду была видна активная подготовка к ежегодному собранию мусульманской ахмадийской общины в Джальсе. Люди работали с большим воодушевлением и подъемом. Главный организатор Джальсы Салана отправил в школы анкеты для желающих войти в число добровольцев, работающих на Джальсе Салана. В этих анкетах они указывали то место и направление, на котором они хотели бы работать. И вне зависимости от того, работали они на том месте, которое указали, или община поручила им выполнять какое-то другое дело, все они выполняли свое служение с большим интересом и энтузиазмом, говорит Хазур.
За последние 20 лет подросло новое поколение, а те, кто был молодыми людьми на той Джальсе Салане в Рабве, уже вошли в число Ансарулла, то есть помощников Аллаха. Организация Ахмадийской мусульманской общины, объединяющая людей больше 40 лет. Действительно, многим из них уже больше 55 лет. Те, кто в то время были детьми, говорит Хазур, не знают, как должны осуществлять свое служение волонтеры, потому что в течение этих долгих 27 лет в Рабве не проводилась Джальса Салана, и поэтому у них нет опыта в ее проведении. Получить об этом представление могут только те люди, в семьях и домах которых рассказывают о том, как же организовывались и проводились Джальса Салана, то есть ежегодные собрания мусульманской ахмадийской общины раньше, в предыдущие годы. Те, кто помнит об этом, должен рассказывать об этом в своей семье, чтобы оживлять чувства и ту атмосферу, которые сопровождали Джальсу Салана в Рабве, а не для того, чтобы отчаиваться в связи с временным запретом проведения Джальсы Салана в Пакистане. Ведь этот временный запрет не может помешать нам поклоняться Всевышнему Аллаху и просить у Него помощи. Новое поколение, говорит Хазур, тоже должно знать о том, что в подготовке и проведении Джальсы Саланы принимали участие в качестве добровольцев дети, молодые и пожилые люди. Все они преисполнились духовности и удовлетворили свое стремление служения людям. Об этом должны знать и те дети, которые родились за последние 15 лет, говорит Хазур. Все должны знать о том, что в дни Джальсы Салана Рабва, то есть центр Ахмадийской мусульманской общины в Пакистане, была украшена как небогатая невеста, о том, как были украшены базары и временные ярмарки, о том, как они удовлетворяли потребности сотен тысяч гостей, приезжающих на Джальсу на специально заказанных поездах и автобусах. Каждая семья украшала свой дом по своим возможностям для того, чтобы принять гостей и предоставить им удобства для проживания. В те годы ежегодных собраний Ахмадийской мусульманской общины многие жители Рабвы установили во дворах своих домов шатры, потому что дома их были очень маленькие. Они предоставили свои собственные дома для проживания гостей, а сами перебрались в эти шатры и палатки. Жители Рабвы проявляли удивительную жертвенность и гостеприимство. Их лица светились радостью, и они старались наилучшим образом послужить гостям. Как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, все запреты на проведение Джальсы Салана в Пакистане временны. Поэтому не будем отчаиваться и будем верить, что эта радость вернется к нам. Мы ни в коем случае не должны отчаиваться в милости Всевышнего Аллаха, и мы должны продолжать просить у Него помощи и поддержки. Мы убежденно верим в то, что сказал Всевышний Аллах об одном из своих пророков в Священном Коране. Кто же отчаивается в милости владыки своего, кроме заблудших? Сура Аль-Хиджр, аят 57. अपनी बसात और तौफीक के मुताबिक अपने घर को मेहमानों की आमद के लिए साफ करता था, आरामदेह बनाने की कोशिश करता था, सजाता था।
Мы не отчаиваемся, говорит Хазур, хотя не знаем, как и когда эти счастливые дни вернутся. Но мы твердо в это верим, потому что мы твердо убеждены в могуществе Всевышнего Аллаха. कि मेहमानों और मेज़बानों की रिहाइश का इंतज़ाम बगैर खेमों के मुमकिन न था। बाज़ घरों के घर वाले जो थे अपने घर के सारे कमरे मेहमानों के सुपुर्द कर देते थे और ख़ुद बाहर सैनों में चले जाते थे खेमों के अंदर। गरज के कुर्बानी के भी अजीब नज़ारे होते थे जो अहले रब्बा दिखा रहे होते थे। हर चेहरे पर खुशी होती थी कि हम मेहमानों की खिदमत कर रहे हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि ये बातें हमें ये बातें हमेशा के लिए ख्वाब ख्याल नहीं बन गई, ये हमें मायूस करने वाली नहीं है। Обетованный Мессия Махди, мир ему, говорил: когда тяготы достигают предела и не видно никакого исхода, то начинает действовать давний закон Бога, заключающийся в том, что Он начинает заботиться сам о своих искренних и беспомощных слугах. Хазур поясняет здесь: так что если мы будете искренними, будем продолжать просить у Всевышнего Аллаха помощи, то Он обязательно придет к нам с помощью. Когда все средства и способы исчезают, то все равно остается надежда на Него, принимающего покаяние и обращающегося с милосердием к своим слугам. Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «И Он тот, кто не спосылает дождь после того, как отчаялись они, и распространяет милосердие свое. И Он покровитель, достохвальный». Сура Аш-Шура, аят 29. कि वो दिन लौट कर नहीं आएंगे, ये किस तरह आएंगे? वो दिन तो जैसे कि मैंने कहा इंशाल्लाह लौट कर आएंगे, क्योंकि हमें उस खुदा की कुदरत То, о чем говорится в этом аяте Священного Корана, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии. पहुंच जाती है। То, о чем говорится в этом аяте, является обыкновением Всевышнего Аллаха в духовной и физической жизни. उसका यही कानून कदीम है कि वो जरूर आजिज बंदों की Если Всевышний Бог наделяет даже тех верующих, которые отчаиваются в Его милости, то Он тем более наделяет и помогает тем верующих, о которых Он сам говорит: Аллах – друг тех, которые уверовали. То есть тех, которые являются истинно верующими, не отчаиваются в Его милости и не прекращают поклоняться Ему, будучи искренними перед Ним. हजरत तवाब का हीला कायम रहता है। Он обязательно приходит к ним с помощью и расширяет свою милость для них. जब खुदा ताला एक जगह फरमाता है कि वह वल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैसा मिन बादे मा कनतु व यंशरु रहमतहु व हुवल वलियुल हमीद, और वही है जो मायूसी के बाद बारिश Всевышний Аллах объявляет об этом в Священном Коране и так: «И принимает Он мольбы тех, которые уверовали и творили добрые дела, и приумножает Он им из милости Своей». Сура Аш-Шура, аят 27. रूहानी ज़िंदगी में भी जिस्मानी ज़िंदगी में भी। जब खुदा ताला अमूमी तौर पर Таким образом, как и чем Всевышний Аллах может одарить человека, сам человек даже представить себе не может. Если мы верим в такого Бога, то у нас нет никакой причины отчаиваться в нынешних обстоятельствах. Помню о прошлом, счастливом для нас времени. जो सच्चे मोमिन हैं, Да, как сказал обетованный Мессии Махди, мир ему, бывает такое положение, когда человеку кажется, что нет никакого выхода и выйти из этой ситуации невозможно. Но и тогда он слышит голос: «Не отчаивайтесь в милосердии Аллаха». Сура Аз-Зумар, аят 54. अपनी रहमत को उनके लिए वसी तर कर देता है, जिसका ऐलान अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में किया है कि वह यस्तजीबुल्लज़ीना आमनु। Таким образом, беспомощный и слабый человек видит то, как Всевышний Аллах распространяет милосердие свое. Таким образом, нашей обязанностью, говорит Хазур, является проведение дней и ночей в молитвах. बढ़ाकर
И особенно те люди, которые собрались нынче на Джальсу Салана в Кадиане, должны все свое время проводить в молитвах. А те люди, которые приехали на Джальсу Салана из Пакистана, должны помнить о том, что говорит Всевышний Аллах в Священном Коране. Кто же отчаивается в милости владыки своего, кроме заблудших? Сура Аль-Хиджр, аят 57. कि अब कोई सूरत मुखलसी की नहीं रहती नहीं है यानी ऐसी सूरत जो इंसानों के दायरे इख्तियार में हो तब ला तकनतू मिन रहमतिल्लाह की आवाज़ आती है और वयंशरु रहमत. Так что отчаяние нам не свойственно, говорит Хазур. Это дело других людей, являющихся заблудшими. А мы не входим в их число, тем более, что мы являемся последователями Махди последних времен. Всевышний Аллах посредством обетованного Мессии Махди, мир его, вывел нас из мраков к свету. Он не оставил нас в заблуждении и вывел нас на прямой путь. По милости Всевышнего Аллаха, каждый мусульманин Ахмади знает этот закон Бога. Пусть они, будучи стойкими в своей вере, терпеливо и стойко переносят все тяготы и трудности на этом пути. Они стремятся обрести благоволение Всевышнего Аллаха, и поэтому не обращают внимания на те мучения, терзания, страдания, которым они подвергаются со стороны противников Ахмадията. Поэтому они хоронят своих мучеников, сохраняя достоинство, без криков отчаяния и рыданий. А после похорон они молча молятся и возвращаются в свои дома. Их слезы видит только Всевышний Бог. Но иногда, говорит Хазур, происходят такие случаи, что люди, обладающие религиозными знаниями, работающие в общении, проявляют озабоченность и беспокойство и пишут мне так: как долго еще будут продолжаться эти тяготы и трудности? Хотя было сказано, что это закончится завтра или послезавтра. Почему же не наступает это завтра или послезавтра? Всегда помните, что в жизни общины народов дни не имеют никакого значения, даже годы не имеют никакого значения, говорит Хазур. Потому что у развивающихся и прогрессирующих народов не бывает одной единственной цели. Они обращают внимание на свое развитие по всем направлениям. После того, как для общины обстоятельства ухудшились, скорость ее развития многократно ускорилась, увеличилась, говорит Хазур. И это произошло также и в Пакистане. Да, есть какие-то тяготы и затруднения, есть какие-то временные запреты, да, есть потери жизни и имущества, да, есть сильное обоюдное желание людей в Пакистане и халифа времени увидеть друг друга лицом к лицу. Но Всевышний Аллах, одаривая нас своей милостью, предоставил одной из сторон, членам общины, видеть и слышать другую сторону, то есть сторону имама времени посредством ахмадийского мусульманского телевидения. Если в Пакистане существует временный запрет на проведение Джальсы Салана, ежегодного собрания Ахмадийской мусульманской общины, то посредством мусульманского ахмадийского телевидения каждый мусульманин Ахмади, живущий в любой стране мира, в том числе и мусульмане Ахмади в Пакистане, имеют возможность участвовать в Джальсе Салане и других собраниях, говорит Хазур. अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान के सख्त हालात के बाद जमात की तरक्की की रफ्तार कई गुना बढ़ चुकी है बल्कि पाकिस्तान में भी अल्लाह ताला के फजल से तरक्की पहले से बढ़कर है हाँ बाज़ सख्तियाँ भी हैं बाज़ पाबंदियाँ हैं. Таким образом, Всевышний Аллах не оставляет мусульман Ахмади без духовной пищи, несмотря на все трудности и запреты.
И если Всевышний Аллах совершает для нас такие благодеяния, говорит Хазур, то ни в одном сердце не должна даже возникать мысль об отчаянии. Более того, в эти дни Джальсы Салана в Кадиане, жители Раввы и граждане Пакистана свои беспокойства и трудности должны обращать в мольбы, обращенные ко Всевышнему Аллаху. Когда я вспоминаю о сияющей красоте Джальсы Салана в Равве, говорит Хазур, о чистоте собравшихся на ней людей, я думаю о предопределении Всевышнего Аллаха об Ахмадияте, который является предопределением победы Ахмадията. Также должен думать каждый мусульманин Ахмади, потому что это определение, которое является предопределением Всевышнего Аллаха о победе религии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, этой победе во всем мире, которая будет заключаться в том, что большинство людей в мире войдут в общину Мессии Мухаммада. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И это предопределение относится как к гражданам Пакистана, так и ко всем другим народам. Всем им откроется истинность обетованного Мессии и имама Махди, мир ему. Так что мы должны продолжать молиться Всевышнему Аллаху о том, чтобы мы своими глазами увидели исполнение этого предопределения Всевышнего Аллаха. Говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Когда я вспоминаю о красоте Раввы, говорит Хазур, то я вижу то место, где проводилась Джальса Салана. О том, как организованно и красиво люди в большом числе собирались в этом месте, и как организованно и красиво они возвращались после окончания Джальсы. Не было никаких столкновений. Мужчины и женщины прекрасно понимали ситуацию, и если кто-то из них ошибался и шел не по той дороге, то молодые люди и дети, работающие в качестве волонтеров и добровольцев, очень вежливо и деликатно указывали им верное направление. Толпа людей двигалась там подобно полноводной реке. Эта река двигалась сначала по направлению к месту проведения джальсы, а после нее окончания в обратном направлении. Мужчины шли по одной дороге, а женщины по другой, параллельной ей дороге. Мужчины проявляли заботу о чести и достоинстве женщин, а женщины охраняли свои честь и достоинства. Мужчины и женщины никогда не сталкивались и не пересекали друг другу дорогу. Повсюду была видна забота о хиджабе и опускании глаз. О хиджабе со стороны женщины и опускании глаз со стороны мужчин. Все эти образы, говорит Хазур, переносят нас на улицы Медины, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, сказал, что мужчины и женщины должны ходить разными путями. Женщины должны были проходить рядом со стеной, и настолько близко проходили рядом со стеной, что их чадры соприкасались со стеной. Они показали пример повиновения святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И они берегли свою честь и свою святость, и то же самое можно было видеть на улицах Раввы в Ниджальсы. Люди, приезжающие в Равву, видят примеры и образцы исламских традиций, и особенно ярко это проявлялось в дни Джальсы. В Кадиане тоже есть узкие улицы, поэтому я, говорит пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, я напоминаю всем участникам Джальсы, особенно тем, кто приезжает в первый раз на ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины, что они должны быть внимательными и ходить по собственным дорогам, по своей дороге, не ждать, когда им об этом напомнят волонтеры.
अटक जाया करते थे। तो ये सब इसलिए था О Кадиане еще 100 лет назад люди писали, что в нем можно было увидеть истинную картину сохранения исламских традиций. Эти примеры и образцы сохранения истинно исламских традиций должны быть сбережены, чтобы приезжающие на Джальсу Салана в Кадиан люди могли видеть их. इस्लामी रवायात का नमूना रबा में आने वाले Участники Джальсы, вместе с тем, чтобы заботиться о своей чести и достоинстве, должны также оберегать свои молитвы. देखते थे। कादियान में भी छोटी सड़कें और गलियां हैं। इस हवाले से मैं После того, как будет провозглашен азан, все должны направляться в сторону мечети, а во время джальсы все должны внимательно слушать все выступления. होंगे। Как сказал обетованный Мессии Махди, мир ему, джальса – это не какой-то обычный праздник. बाज़ दफ़ा इतना ख्याल नहीं रहता Мне сообщили, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, что на Джальсу Салана в Кадьяну приехало уже 7000 человек. И, иншаллах, если Аллаху будет угодно, приедут еще люди, и каждый из них должен заботиться о достоинстве Джальсы, ежегодного собрания мусульманской ахмадийской общины. ये 100 साल पहले ये लिखा हुआ है कि वहाँ इस्लामी तालीम का, इस्लामी कदरों का, इस्लाम का Всевышний Аллах дал возможность приехать на эту джальсу в Кадьян людям из Пакистана. Они должны воспользоваться этой возможностью для своего духовного роста. जबकि दूर-दूर से Каждый участник джальсы должен воспользоваться этой возможностью для духовного роста. हया और तकद्दुस के इजहार Я хочу также сказать всем участникам джальсы, что они должны проявлять жертвенность, дисциплину и аккуратность и в том месте, где они останавливаются на ночлег, и в том месте, где проходят выступления, и в местах приема пищи. अजान की आवाज़ पर हर एक का रुख मस्जिदों की तरफ होना चाहिए। इसी तरह जलसे की कार्रवाई के दौरान भी जलसे के समय Обычно беспорядок возникает тогда, когда человек проявляет эгоизм и старается реализовать свое право любой ценой, не обращая внимания ни на что. वहाँ इस वक्त की इतला Если же люди проявят жертвенность, начиная с самих себя, с самого малого и до самого большого, то никакого беспорядка не будет. तो हर एक जलसे के तकद्दुस का भी ख्याल रखे। Среди участников джальсы иногда попадаются такие люди, которые приехали, чтобы нарушить порядок на джальсе Салана из-за зависти или какого-то корыстного интереса. Не давайте им возможности достичь этих целей. बराह रास्त भी जलसे में Ни один мусульманин Ахмади не должен позволять таким людям совершать такие действия и поступки, из-за которых имя общины будет опозорено или ей будет принесен какой-то вред. फ़ायदा उठाने की हर एक को वहाँ कोशिश В самом Кадьяне живут вместе индусы, сикхи и христиане. नसीहत और हदायत की बात शुरू हुई है Каждый мусульманин Ахмади должен относиться к ним с уважением. कि जलसे में शामिल होने वाले हर फर्द के लिए हर फर्द Все люди, живущие в Кадьяне, очень добрые и хорошие люди, но если случится что-то, надо проявить терпение и сдерживать свои эмоции. ना कि आम गाहों Также должны поступать и те, кто живет в Кадьяне. खाने के औकात में बदनज़मी हो, ना जलसा गाह में दाखिल होते हुए और निकलते वक्त बदनज़मी हो। अमूमन बदनज़मी होती है खुदगर्जी की वजह से। अपना Иногда случается так, говорит Хазур, что если кто-то из местных жителей не оказал должного гостеприимства по отношению к гостям, в этом случае другие местные жители, вместо того, чтобы устраивать скандалы и споры, должны проявить максимум заботы и внимания по отношению к этим гостям джальсы. बाज़ दफ़ा बाज़ मुफाद परस्त Жители Кадьяна должны сделать своей привычкой приветствовать каждого, с кем они встречаются, словами «Ассаляму алейкум», вне зависимости от того, знают они или его и не знают, чтобы в обществе установилась атмосфера любви и братства. ताकि उनको अपने मकासद हासिल करने का मौका मिल जाए। तो हमेशा याद रखें कि किसी अहमदी को कभी ये मौका उन लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक फराहम करने का मौका नहीं, ख्वाहिश के मुताबिक इस किस्म का मौका फराहम नहीं करना चाहिए, मौका नहीं देना चाहिए कभी भी, जिससे जमात की बदनामी और सुबकी हो या किसी किस्म के नुकसान का अंदेशा हो। कादियान में हिंदू भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं। Как я уже сказал, говорит Хазур, дни джальсы являются очень важными для гостей, приезжающих из Пакистана, поэтому они должны провести эти дни в молитвах и мольбах. वहाँ के रहने वाले В
то же время участники джальсы из других стран мира, из Индии, также должны провести эти дни в молитвах. И они смогут это сделать, потому что главной целью их участия в джальсе является только обретение духовной благодати и ничто другое. Поэтому они должны заботиться о своем духовном росте, ни о чем другом. Они должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он даровал им возможность собраться в таком большом количестве и в такой высокодуховной атмосфере в городе обетованного Мессии, имама Махди, мир ему, чтобы они могли молиться Всевышнему Аллаху и просить Его милости. Все участники джальсы должны благодарить Всевышнего Аллаха за эту милость. Участники джальсы из Пакистана особенно много должны молиться за то, чтобы обстановка в их стране улучшилась, а также за общину в Пакистане. Слова Всевышнего Аллаха «Призывайте меня, я отвечу вам» успокаивают нас, утешают нас и являются большой милостью Аллаха к нам. और हिंदुस्तान वाले जो हैं वो भी सब ख़ास तौर पर इन दिनों को दुआओं में गुजारें। शामिलीन जलसा तो ख़ास तौर पर अपने हर लम्हे को दुआओं में गुजारें और गुजार सकते हैं, क्योंकि उनका शामिल होने का तो और कोई मकसद नहीं है सिवाय इसके कि रूहानी फैज़ हासिल करें, А что может быть лучше того, что человеку предоставляется возможность находиться в такой атмосфере, когда искренний слуга Всевышнего Аллаха может просить его о том, чего хочет, говорит Хазур. В эти дни положение мусульман Ахмади в Пакистане очень тревожное, а Всевышний Аллах говорит в священном Коране, что Он слышит молитвы страждущего. Поэтому в дни джальсы вам надо проявлять свои чувства страдающих людей посредством своих слез, в то время, когда вы обращаетесь с мольбами ко Всевышнему Аллаху. И благодаря этому вы обретете обещанное Всевышним Аллахом в священном Коране, где говорится: или кто отвечает страждущему, когда он взывает к нему, и удаляет он зло, и делает вас наследниками земли? Разве какой-то иной Бог наряду с Аллахом? Мало воспринимаете вы назидание. Сура Ан-Намль, аят 63. और कौन सा ऐसा मौका है जब एक आजिज़ बंदा अल्लाह ताला से मांगे। आजकल सबसे ज़्यादा इस्तिरार की कैफियत पाकिस्तान के अहमदियों की है। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं मुस्तर की दुआ सुनता हूँ, बस इन दिनों में अपने इस्तिरार को अल्लाह ताला के हुजूर आँख के पानी के ज़रिए बहाएं और अल्लाह ताला के वादों से हिस्सा पाने वाले बने। В связи с этим обетованный Мессией Махди, мир ему, говорил: мольба принимается тогда, когда обращающийся с ней к Аллаху является в высшей степени страждущим. Решение о принятии молитвы принимается на небе, а затем это проявляется на земле. Это не является чем-то незначительным, ибо это великая истина. Суть заключается в том, что тот, кто хочет видеть проявление Бога, должен молиться. कबूलियत का असर उस वक्त पैदा होता है जब वो इंतहाई दर्जे के इस्तिरार तक पहुंच जाती है। जब इंतहाई दर्जा इस्तिरार का पैदा हो जाता है, उस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से उसकी कबूलियत के आसार और सामान भी पैदा हो जाते हैं। पहले सामान आसमान पर किए जाते हैं, उसके बाद Также для того, чтобы увидеть результат принятия своих молитв, мы должны с полной искренностью и страстью обратиться к небу. Вы, несколько тысяч человек, собравшихся в Кадьяне, имеете возможность избавиться от своих скорбей и лишений и обрести обилие милости Всевышнего Аллаха. Вы должны с полной искренностью и страстью просить Всевышнего Аллаха о том, чтобы Он улучшил вашу духовную и физическую жизнь. Многие люди поехали в Кадьян, чтобы стать добровольцами, но они не должны заниматься только своим служением. Их языки также должны не напоминать Всевышнего Аллаха. Пусть же Всевышний Аллах даст возможность всем им проделать это.
Я еще раз повторяю, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, о том, что все участники джальсы в Кадиане должны воспользоваться предоставленной им возможностью оказаться в этой высокодуховной атмосфере для обращения с мольбами к Аллаху. Как я уже сказал, говорит Хазур, участники джальсы, приехавшие из Пакистана, помня о своем тяжелом положении и тяжелом положении общины в Пакистане, должны предстать перед Всевышним Аллахом в качестве истинно страждущих. Всевышний Аллах говорит, что отвечает на молитвы страждущим. Он принимает молитвы таких страждущих, которые молятся не только за себя, но и за всю общину, и за то, чтобы вера Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, была установлена по всему миру. Испытывая чувство сострадания ко всем людям, они молятся также о спасении от гибели всех людей, вне зависимости от их религиозной принадлежности. Всевышний Аллах обязательно принимает молитвы тех людей, которые молятся, испытывая любовь и сострадание ко всем людям и к своей религии. Всевышний Аллах не только сказал, что Он будет принимать наши молитвы, когда мы будем находиться в положении истинно страждущих, и Он избавит нас от наших личных мучений и страданий, но Он избавит также от мучений и страданий всю нашу общину в целом и удержит руки наших мучителей. Он сказал, что не только избавит нас от мучений и страданий. Более того, Он сказал, и сделает вас наследниками земли. И подобно тому, как это предопределение Всевышнего Аллаха исполнялось в прошлом, оно будет исполнено в настоящем и будущем. Когда существует такое предопределение Всевышнего Аллаха, то ни о каком отчаянии не может идти и речи, говорит Хазур. Так что не жалуйтесь на свою слабость и беспомощность, и не задавайте вопросов о наступлении завтрашнего и послезавтрашнего дня, потому что если вы будете взывать с мольбами ко Всевышнему Аллаху, будучи искренне страждущими, то эти завтра, послезавтра наступят и избавят вас от мучений и страданий. Более того, ваши мучители и противники придут к вам, проявив свою покорность. Старайтесь же поклоняться должным образом Всевышнему Аллаху и, избавясь от всякого рода отчаяния, оберегайте себя от всякого рода многобожия, в том числе от скрытого многобожия, и берегайте от этого своих потомков. И если вы будете делать это, то мы обретем милости и награды Всевышнего Аллаха. О, насколько прекрасен тот Бог, который говорит, что если мы являемся искренне поклоняющимся Ему, будучи страждущими, то Он не только принимает наши молитвы и дает нам то, о чем мы просили, но и дает нам во много раз больше того, что мы просили. Не сомневайтесь в том, доходят ли ваши молитвы до Всевышнего Аллаха или нет, потому что Он сам сказал, что Он близок к нам. И Он настолько близок к нам, что когда человек обращается к Нему с мольбами, Он принимает их. Но для этого есть только одно условие. Мы должны постоянно взывать к Нему так, как молится страждущий, и действовать в соответствии с Его повелениями, и отвечать на них слушаем и повинуемся. Лаббейк. В этой связи обетованный Мессии имам Махди, мир ему, говорит, между мольбой и ее принятием есть промежуток времени. И иногда в это время человек подвергается испытанию за испытанием. Иногда эти испытания бывают такими тяжкими, что буквально ломают человека. Но человек с доброй природой, проявляющий стойкость, ощущает аромат даров своего владыки даже в период испытаний и смотрит на происходящее взором глубокой мудрости. И после этого к нему приходит помощь Аллаха. Обратите внимание, говорит Хазур, обетованный Мессия Махди, мир ему, сказал, ощущает аромат даров своего владыки.
А мы не только ощущаем аромат, но и вкушаем плоды этих милостей. Да, нам кажется бесконечно жаль каждого нашего мученика. Для нас это очень горестно, больно и причиняет нам страдания и терзания. Но с другой стороны, эти мученичества принимаются Всевышним Аллахом, и Он дарует за это нашей общине изобилие духовных плодов. Обетованный Мессия Махди, мир ему, говорит: секрет таких испытаний заключается в том, что у человека появляется большая страсть в молитвах, потому что чем большее волнение он испытывает, и чем более страждущим он становится, тем более увеличивается вероятность принятия Аллахом его молитв. Так что не надо отчаиваться, не надо проявлять нетерпение и не надо плохо думать об Аллахе, говорит Хазур. У нас не должны возникать даже мысли о том, что наша мольба не будет принята, потому что в этом случае мы становимся отрицающими качество Всевышнего Аллаха, называемое принимающей мольбы. Кто же лучше мусульман Ахмади Пакистана, некоторых районов Индии, некоторых стран мира понимает, что означает испытывать волнение и быть страждущим? Знайте, что когда вы находитесь в состоянии страждущих, это означает, что время принятия ваших молитв близко. В этой связи говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад: я обращаюсь ко всем участникам джальсы в Кадиане, особенно к мусульманам Ахмадии из Пакистана, которые получили возможность собраться на джальсу Салана в городе обетованного Мессии Махди, чтобы они, испытывающие страдания и волнения в связи со своим положением в Пакистане и являясь истинно страждущими, могли выразить свое состояние в слезах и молитвах перед Всевышним Аллахом. Они должны сделать это постоянной частью своей жизни, чтобы произвести в себе большие духовные преобразования. А сейчас, говорит Хазур, я хочу привести вам одно место из Писания обетованного Мессии. Обетованный Мессия Махди, мир ему, говорил: не приходил в мир ни один пророк, который не приносил бы учения о мольбе. Мольба является тем, что устанавливает связь между слугой и его владыкой. Трудно сделать первый шаг на этом пути, но после того, как этот шаг сделан, мольба становится таким средством, благодаря которому переносить все тяготы и трудности становится легко и просто. Когда человек постоянно обращается с мольбой к Всевышнему Богу, он становится совсем другим человеком. Благодаря мольбе удаляется его духовная нечистота, и он начинает ощущать духовное наслаждение и счастье. И он переносит все затруднения на этом пути безо всякой показухи и всяких предрассудков. И если ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха человек переносит всякого рода трудности и тяготы, которые не в состоянии вынести другие люди, то Всевышний Аллах, являющийся всемилостивым и милосердным, превращает его несчастье, печали и духовную нечистоту в духовную чистоту и счастье. Так говорил обетованный Мессия и имам Махди, Мирза, Хазрат Мирза Гулам Ахмад. Мир ему. और रबूबियत में एक रिश्ता पैदा करती है, बंदे और खुदा में एक रिश्ता पैदा करती है। इस राह में कदम रखना भी मुश्किल है, लेकिन जो कदम रखता है फिर दुआ एक ऐसा जरिया है कि उन मुश्किलात को आसान और सहल कर देता है। Пусть же Всевышний Аллах даст нам возможность обращаться к Нему с такими мольбами, чтобы Он принял их и превратил наше несчастье в счастье, и чтобы Он причислил нас к числу тех людей, на которых Он смотрит взором любви. Иншаллах. Хазур продолжает: сегодня пришла еще одна печальная новость из города Мардан на этот раз. Один человек по имени шейх Умар Джавед убит,
и стал мучеником. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Аллаху мы принадлежим и к Нему возвращаемся. Когда уважаемый шейх Умар Джавед вместе с своим двоюродным братом по имени шейх Ясир Махмуд, сыном уважаемого шейха Махмуда Мученика, закрыв свой магазин в 18:45 возвращались домой, их догнал мотоцикл, и сидящие на мотоцикле расстреляли их машину. Шейх Умар Джавед сидел на заднем сидении машины, пули попали ему в голову и спину, он скончался на месте и стал шахидом-мучеником. На переднем сидении машины сидел отец мученика, шейх Джавед Ахмад. Пуля попала ему в руку. За рулем машины сидел шейх Ясир Махмуд. Осколки стекла попали ему в руки. Раненым в госпитале была оказана медицинская помощь, и они уже вышли оттуда. Пусть же Всевышний Аллах даст им полное и скорое выздоровление, говорит Хазур. Всего в их машину попало 17 или 18 пуль, и нападавшим удалось скрыться с места преступления. Отец главы правительства провинции Сархат Мухаммад Азим хан Хутти посетил госпиталь, в котором находились раненые, и медперсонал в госпитале был внимателен и заботлив к раненым и сделал все необходимое для их выздоровления. И отец главы правительства зашел туда, чтобы осведомиться об их здоровье. Он посетил также дом шахида, мученика, и выразил свои соболезнования его семье. Глава этой семьи, шейх Нияздин Сахиб, дал обет верности обетованному Мессии в 1907 году. Он был сподвижником обетованного Мессии Махди, мир ему. Дедушка мученика, шейх Назир Ахмад, дал обет верности второму халифу обетованного Мессии в 1932 году. Дядя мученика, шейх Махмуд Ахмад, который был его свекром и был одним из 7 братьев, тоже мученик. Как я уже говорил, говорит Хазур, в этой семье были еще шахиды-мученики. Во время взрыва мечети в Мардане двоюродный брат Умар Джаведа Амир Раза, сын шейха Мустака Ахмада, стал мучеником. А 8 октября нынешнего года его дядю, шейха Махмуда Ахмада, убили противники Ахмадията, и он тоже стал шахидом мучеников, а его сын был ранен. То есть мученичество в этой семье продолжается с 1974 года. Но несмотря на это, они остаются стойкими мусульманами Ахмади, терпеливыми ко всем страданиям и мучениям. В то время, когда я разговаривал с членами этой семьи, говорит Хазур, после того, как стал мучеником шейх Махмуд Ахмад, все его члены семьи выражали свои чувства очень мужественно. Дядя и свекор мученика, шейх Махмуд Ахмад и его братья 20 раз заключались в тюрьму только из-за того, что они являются мусульманами Ахмади. 2 братьям по ложному обвинению был назначен срок тюремного заключения 5 лет, хотя по закону им могли дать только 3 года. Но после того, как они подали кассационную жалобу, их дело было пересмотрено, и они были освобождены. उसमें शहीद मरहूम के चचा भाई शेख आमर रजा इब्न करम शेख मुश्ताक अहमद साहब शहीद हुए थे और बाद में इनके चचा शेख महमूद अहमद साहब को 8 नवंबर 2010 को मुआनिदीन ने शहीद किया था। जो फायरिंग हुई थी जिसमें से इनका बेटा जख्मी हुआ था। 1974 में भी इनके ख़ानदान का एक फ़र्द जिनका रिश्ता ससुराली रिश्ता था वो शहीद किए गए थे। तो इस ख़ानदान में 1974 से इस शहादतों का सिलसिला चल रहा है और लेकिन फिर भी ये तमाम मुश्किलात और मसाइब का सामना कर रहे हैं और पूरा ख़ानदान बड़ी बहादुरी के साथ ये मुकाबला। Как я уже рассказывал ранее, говорит Хазур, в этой семье были случаи похищения, были взрывы рядом с их магазином. Шейх Умар Джавед занимался бизнесом вместе со своим дядей. Служил общине в качестве руководителя организации Humanity First, то есть служение человечеству в округе Мардан, и был также аудитором общины. Когда я разговаривал с этой семьей после прошлого мученичества, говорит Хазур, я посоветовал им поздно вечером не находиться на улице, они так и делали.
Но в тот день, когда они были недалеко от своего дома, на расстоянии всего 300-400 ярдов, их машину расстреляли, и один из них стал мучеником, шахидом. Этот шахид женился всего 2 года назад. Его жена теперь беременна и ждет ребенка. Молитесь же за то, чтобы ее беременность прошла гладко, и чтобы Аллах помог ей родить здорового ребенка для Ахмадията, иншаллах. चचा के साथ ही कारोबार में शरीक थे, नाज़िम खिदमत खल्क और ज़िला मर्दान थे, मुहासिब थे। बहरहाल एहतियात तो ये किया करते थे। मैंने कहा भी था इनको कि सर शामी अपना कारोबार बंद करके आ जाया करें, लेकिन बहरहाल इस दिन ये आ रहे थे अपने घर। Пусть же Всевышний Аллах возвысит степенями в раю этого мученика и даст всем оставшимся родственникам терпение и мужество, говорит Хазур. Сегодня, после пятничной молитвы, мы прочитаем по нему молитву Джаназа Гаиб, поминальную молитву в отсутствие тела умершего. Аминь. अल्लाह ताला मरहूम की दर्जात बुलंद फरमाए और तमाम लवाहिकीन को सब्र और हौसला और हिम्मत अता फरमाए। अभी नमाज के बाद इंशाअल्लाह उनका नमाज जनाजा गायब अता करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر